Всем привет! С вами я, Флай. И сегодня я вам покажу <coughs> вот такой вот генератор обсидиана. Эм, генератор затратный, но эффективный. От него мы получаем два обсидиана. Смотрите. Вот. И получается два обсидиана. И также это можно использовать как и генератор камня. Приступим к постройке. Для постройки генератора обсидиана нам понадобится. Любой блок. Я возьму камень. Э, два ведра лавы, стеклян. Ну, э, стекло, рычаг, красная пыль, поршни. Факт, не Вода. Э, и все. Для начала мы. Строим комнатки от, э, высотой 4 блока. А вот когда вы строите сзади, э, тут должно быть 3 блока. Нижний блок мы убираем. И тут также. И теперь отчитываем вот это. Раз, два, три, четыре клетки. И вот тут мы строим еще таку такую, ну, такую же комнатку. <свист> так теперь мы роем вот тут ямку э, закрываем вот здесь вот все э, блоком любым можно даже стеклом заливаем вот сюда воду так теперь мы ставим поршни чтобы они э, глядели вот так вот на нас. Эм. Оу, фак. Извиняюсь, файл. Тупой песок. <coughs> э, строим. Все заново. Так, теперь мы подводим редстоун э, к рычагу и от этого поршня тоже. Так, теперь ставим рычаг, э, активируем эти поршни. Закрываем э, вот тут вот все стекло. Заливаем вот сюда, вот лаву. Эм. Теперь э, ставим вот так вот э, redстоун. Нажимаем на рычаг. У нас получается два кубика обсидиана. Закрываем поршни. И все. Всем спасибо за просмотр. С вами был я, Флай. Удачи!